Девушка, а что это за костер вы развели? Да, возле электроподстанции? Да неужели? А вы в курсе, что за это штраф? В курсе? Вы посмотрите вот сюда, что здесь находится. Объясните нам, пожалуйста, мы живем в этом доме, вот рядом живем. Объясните, что вы делаете? Психологический тренинг. Вы что, не смотрите передачу? Нет, мы не Надо от смотрим. прошлого, чтобы Мы не зомбированы до то, такой что тебе степени. напоминает Место прошлое. другое бы вы нашли Ну тогда. какое? Вот здесь будка трансформаторная. Вот там сухая трава. Не разрешено разводить костры. Да оно сейчас горит. И У вас здесь вода с собой есть? У меня нет. Да, а вот если сейчас, дальше на костер. Вы не ответили. Окей, мы это все сейчас отправляем в управляющую компанию.